This is the second most difficult time of the day to have a class. Это второе, вот самое сложное время в течение дня, чтобы начинать какие-то занятия. The first is right after the lunchtime. Первое это сразу же после обеда. When you've had such a good meal. Вы так вкусно покушали. It gets warm in here. Здесь становится тепло. And начинается. The second worst time is now. Сейчас второе, самое сложное время. Because the day is coming to an end. Потому что день заканчивается. There is a man that some of you may know by the name of Andrew Walls. Кто-то из вас может знать Эндрю Уолса. Do you know this man? Знаете? He is a church historian from Scotland. Он шотландский историк церкви. And has been an expert on the development of the church in Africa. Он эксперт в истории развития церкви в Африке. The man is over 80 years old now. Ему уже больше 80 лет сейчас. But I have heard him say this of himself. Я слышал, что он говорил о себе. In all my years of teaching, he said. Все мои годы преподавания. Only one time. Только один раз. Did I fall asleep in my own class? Я заснул во время своего занятия. But I want to say this to my defense. Но в свою защиту вот что я скажу. Of all the people who were there. Из всех людей, кто были там. I was the very last one to go to sleep. Я был самый последний, кто заснул. We want to talk about steps for developing a curriculum. Будем говорить про шаги или этапы создания учебного плана. And I'm going to revisit some of the same things that Dr. Fritz said. И я напомню некоторые вещи, которые вот доктор Фриц говорил. Some of you may not be happy with this presentation. Кто-то из вас будет немного недоволен тем, что я сейчас скажу. Because it would be so nice to just give you a curriculum. Было бы здорово просто дать вам готовый учебный план. And say, this is the perfect curriculum. It will solve all your problems. И сказать, это волшебный учебный план, он идеальный, он вам решит все проблемы. Just do this and your students will be happy forever. Просто делайте так, и студенты будут счастливы всегда. But it's more complicated than that. Ну, он просто немного более сложный, чем. So I want to visit the same question. Я хочу повторить вопрос. The very first step of curricular design is this. Самый первый шаг в создании учебного плана следующий. We who are the leaders of our academic community. Мы лидеры учебного сообщества. We need to understand what curriculum is. Мы сами прежде всего должны понять, что такое учебный план. The word curriculum comes from a Latin word. Слово curriculum это латинское слово. Many of you already knew this. Многие из вас, наверное, знают это. And it's a word that means to run a race. Это слово, которое переводится как бежать. Which isn't so much a commentary on being frenetic. And being so busy. То есть это То есть это быть чем-то занятым очень сильно, очень исполненным энергией. Where we fill too much of the day all the time with many things. Когда мы заполняем ежедневный каждый день очень многими вещами. It's not so much talking about the speed. Слово curriculum не столько говорит нам о скорости. As it is talking about the path. Сколько говорит о самом пути. And this was something that was said when Dr. Fritz was talking. И вот доктор Фриц немного об этом говорил. Помните, о картах, о пути. And we tend to use the word to describe many different things at the same time. И мы используем это слово curriculum, чтобы описать много разных вещей одновременно. A curriculum is what we could have for a single course that we teach. Ну что, curriculum или учебный план подходит к одному какому-то курсу, который мы преподаем. And yet we use the same word to describe whole programs of study. Или вся система, все программы тоже описывается словом учебный план. Sometimes we use the word curriculum to talk about self-study, independent study guides. Иногда, когда мы говорим curriculum, мы подразумеваем, что это самостоятельный план обучения. So if we're going to develop curriculum, what are we developing? Так когда мы развиваем как-то, улучшаем учебный план, так что мы в конце концов улучшаем? This is a statement by a master educator by the name of Leroy Ford. Leroy Ford сказал вот такое определение. When he says that curriculum is the sum of all of our learning experiences. Он говорит, что это сумма всех обучающих ситуаций.
experiences that have been provoked by a curricular plan, визваних учебним планом, that's organized to achieve an educational objective, который організован для достижения образовательных задач. It's an integration of many things. Это интеграция многих разных вещей. If we can think of it in terms of the word curriculum vitae, you know this term? Yes. Если мы будем использовать в словосочетании curriculum vitae или полная характеристика, we talk about our CV. Мы говорим о CV. What is this thing? Что такое curriculum vitae? It's the story of our entire life. Это история всей нашей жизни. And we talk about our parents and our family. Мы начинаем говорить о наших родителях. We talk about our education. О нашем образовании. We talk about the jobs we have had. Мы говорим об работах, которые у нас были. We talk about our marriage, about our children. Говорим о наших супругах, о наших детях. And the many things that we have done in life. И о многих вещах, которые мы просто делали в жизни. And we call this a curriculum of life. И мы называем это учебный план нашей жизни, curriculum vitae. Now the concept applies to education. Это же та же самая концепция применяется к образованию. Because if we're thinking of curriculum only of things that we put in a syllabus. Просто если мы вспомним, что мы все эти вещи в нашей жизни составляем в список, we're missing this integration of activities. Мы можем пропустить всю интеграцию тех вещей, которые мы делаем. That is actually part of transformational learning on the part of our students. Часто мы упускаем важные вещи, которые формируют жизнь наших студентов. I often use the phrase God's curriculum. Часто я использую словосочетание Божий учебный план. And I find it interesting what the scriptures themselves say about this. Мне самому интересно, что часто Писание говорит об этом. A verse that we use from Romans. Из Римлян мы используем вот это следующее. We say we know that all things contribute to our good. Мы знаем, что все содействует к нашему благу. For those that love God, who are called according to His purpose. Для тех, кто был, кто любит Бога и призван по Божьему изволению. We're actually talking about learning. Мы говорим об обучении. Because things that we go through, that we pass through in life, потому что вещи, через которые мы проходим в нашей жизни, contribute to our learning. Они соотносятся как-то с нашим образованием, обучением. Sometimes when I do a workshop with teachers, часто, вот когда я провожу какие-то мастер-классы с преподавателями, I will ask them to write something down. Я попрошу их что-то записать. I will say, what are the three most important lessons you have ever learned in your life? Я часто спрашиваю, запишите три самые важные урока, которые вы получили в жизни. Don't just think about this. Не просто подумайте об этом. Write it down. Но запишите эти уроки. And then I say, what did you write down? А потом я спрошу, а что вы записали? And people will tell me many things. Люди мне так много чего говорят. But almost never do they talk about a classroom. Но практически никогда они не говорят о классах, в которых они обучались. The most important lessons they learned. Самые важные уроки, которые они получили в жизни. They didn't learn in class. Они не получили в классах. Unless the class was really bad. Если только класс был очень плохим. And the teacher was the worst teacher they have ever had. И преподаватель был самый худший из которых возможно. Then sometimes they'll say, "Oh, I learned in that class." Они говорят, да, вот из этого худшего класса я кое-что понял в жизни. But it's interesting to me that if this is what teachers say. Но интересно, что если преподаватели говорят нам такие вещи. That the most important lessons they have learned in their life did not come from a classroom. Что преподаватель получил самый важный урок в жизни не в стенах класса. Will the same truth not be reality for our students? Ведь то же самое актуально и для наших студентов. If we want them to learn. Если мы хотим, чтобы они чему-то научились. We're actually participating in a curriculum that God already has for each of our students. Мы всего лишь принимаем участие в том учебном плане, который Бог уже разработал для их жизни. We receive these students when they're already enrolled in God's curriculum. К нам приходят студенты, которые уже находятся в процессе исполнения Божьего учебного плана. They are being changed. Они были изменены. They are being equipped. Они были оснащены навыками. They are growing to maturity. Они возрастают в зрелости. And our
educational time contributes to their learning. И наше обучение их это всего лишь продолжение их процесса. But it's a very small part of the big picture that they're a part of. Но это маленькая часть огромной картины, в которой они участвуют. A quick review. Короткий обзор. What sorts of things does God want all of his children to learn? Какие вещи хочет, чтобы Бог мы поняли в жизни? From Matthew 28. Матфея 28. When Jesus says, go into all the world and make disciples. Когда Христос посылает учеников идти по всему миру. Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Крестя людей во имя Святого Духа. And teaching them something. И обучая их чему-то. We are to teach all of these baptized believers something very important. Мы должны всех крещённых научить чему-то очень важному. And that's to teach them to walk in obedience. И это научиться повиноваться идти в смирении. Obedience to everything that Jesus said. Повиноваться всему тому, что говорит Христос. It is very difficult to give a grade. Очень тяжело дать оценку, не правда ли? To the obedience of your students. Степени повиновения ваших. You can give them an exam about the words of Jesus. Можно сделать экзамен о том, что говорил Христос. And your students can memorize all of these words and commands of Jesus. И ваши студенты запомнят все, что говорит Иисус. But the real lesson we want them to learn. Но настоящий урок, который мы хотим, чтобы они получили. It's not just to memorize something. Не просто что-то запомнить. And I need to say memorizing is important. Хотя я скажу, что запоминать важно. If they don't know the words of Jesus. Если они не знают слов Христа. How can they obey the words of Jesus? Как они могут повиноваться словам Христа? Dr. Fritz talked about this. Доктор Фриц говорил об этом. If we're going to be Bible schools. Если мы хотим быть. Or theological training programs. Хотим обучать Библии или теологии. There are some foundational things we need to teach. Есть база, фундамент, который мы должны обучать. But the learning task is bigger than memorization. Но наши цели больше, чем просто запоминание. What God wants of our students is not simply that they know what Jesus said. Но Бог хочет, чтобы студенты не просто знали, что Христос говорил когда-то. But that we teach them to obey. Но чтобы мы научили их повиноваться словам Христа. There's a second thing. Есть вторая вещь. All of our students are to be equipped for ministry. Должны наши студенты быть подготовлены к служению. Equipping is a teaching task. Подготовить к служению — это тоже задача образования. We read these words from 2 Timothy. Из 2 Тимофея мы читаем 3:16. Все Писание Богодухновенное и полезное для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности, да будет совершен Божий человек ко всякому доброму делу приготовлен. The conclusion is this, to be thoroughly equipped for every good work. Самый главный вывод, который здесь делается в этом стихе, да будет совершен человек ко всякому доброму делу подготовлен. We do this equipping by using the word of God. Мы приготавливаем человека с помощью слова Бога. But I find it interesting of the four words, two of them are positive, two of them are negative. Но интересно, что здесь, в этом тексте, я вижу четыре слова, два позитивных и два негативных. Rebuking and correcting our negative things. Во-первых, обличение и исправление наших негативных, плохих вещей. Teaching them, encouraging them to walk in right ways are positive things. Научение и наставление или вдохновление — это позитивные вещи. Because there are things in our students' life that need to be corrected. Есть вещи в жизни наших студентов, которые нужно исправить. There are things that need to be rebuked. Есть вещи в нашей жизни студентов, которые должны быть обличены. I worked in Brazil for 6 years. 6 лет я работал в Бразилии. And I taught at a bachelor's level of theological school. На уровне бакалавра я преподавал в богословской семинарии. Brazil is a culture of young people. Бразилия — это культура молодых людей. They are very, very involved in the ministry of the church. Молодые люди очень сильно вовлечены в служение церкви. And I was asked to teach my students homiletics. И меня попросили преподавать гомилетику, или как проповедовать. But the reality of my students was this. Но реальная жизнь моих студентов была следующая. Every single one of my beginning students. Каждый из начинающих. Had already preached about 200 times. Уже проповедовал 200 раз.
They knew how to preach. Они знали, как проповедовать. Badly. Плохо. And so for me to teach them preaching. И когда я учил их проповедовать, I wasn't just giving them good principles. Я не говорил им хорошие принципы. I had to correct. Мне нужно было уже исправлять. I had to rebuke. Мне приходилось обличать. They had to unlearn before they could learn. Им приходилось переучиваться, прежде чем они уже учились новому. And equipping is an educational task. Приготавливать или оснащать чем-то – это вопрос образования. Students who have been gifted by God. Одаренные студенты. Need to learn how to use those gifts to the glory of God. Должны были научиться использовать свои дары для славы Божьей. That's an educational task. Это задача образования. And I think there's a third thing. И третья задача. According to the word of God, all students are to be brought to maturity and a full knowledge. Всех нужно привести к зрелости и полному познанию Бога. This is also an educational task. Это тоже вопрос образования. Because God gave teachers and pastors to the church. И Он поставил пастырями, учителями. And those teachers and pastors were to prepare the people for the work of ministry. Пастыри и учителя должны были готовить к совершению святых. And part of that preparation was to bring them to maturity. И часть этого служения была привести людей к зрелости. And to the full knowledge of God. И к полному знанию Слова Бога. Let's read this entire passage again. Давайте сейчас прочитаем еще раз Ефесянам 4:11-13. «И Он поставил пастырями и учителями к совершению святых на дело служения, для созидания тела Христова, доколе все придем в единство веры и познанию Сына Божия, в мужа совершенного, в меру полного возраста Христова». It's very difficult to give a grade to obedience. Так тяжело дать оценку степени повиновения. It is even more difficult to give a grade to maturity. А ведь духовной зрелости еще сложнее дать оценку. To see attitudes change. Как увидеть, как меняется отношение человека. As our students come to love the God they're going to serve. Как люди начинают больше и больше студенты любить Бога, которому они служат. И начинают любить Божьих людей, которым они служат. Это сложные вещи, которым дать оценку можно. Но это одна из задач нашего образования. И это что-то, что Бог уже делает в наших студентах. So when we design our curriculum, поэтому, когда мы составляем учебный план, когда мы составляем вот эти все планы, как мы будем приготавливать, мы принимаем участие в очень сложных процессах. И часто может даже нам показаться, что это невозможно. And yet we read these words from the Apostle Paul. Но по словам апостола Павла, можно читать Колоссянам 1:28. Мы проповедуем Христа, вразумляя всякого человека и научая всякой премудрости, чтобы представить всякого человека совершенным во Христе Иисусе. This is something Paul did. Это что-то, что Павел делал сам. And he did it with all of his energy. И всю свою энергию он отдавал этому. Why? Почему? So that he could present his students perfect. Потому что он хотел, чтобы его студенты стали совершенными. And this has to be our goal. И это наша цель. Ah, we want them to learn some educational things. Мы хотим, чтобы они чему-то научились. But what we really long for is maturity. Но на самом деле, чего мы хотим, это их зрелости. For them to walk in obedience. Чтобы они шли в послушании Богу. For them to be completely equipped for every good work. Чтобы они были полностью оснащены к любому доброму делу. And these are some of the goals then that override everything we do within curriculum. И это наши большие цели, которые пронизывают все, что мы делаем в нашем учебном плане. Now I move from God's curriculum. А сейчас я буду перемещаться от Божьего плана, to what I would call good curriculum. Который сказал бы Божий, добрый учебный план. And the reality of our student body is this. Но реальность наших студентов такова. Every single student comes with a background. Каждый студент приходит со своим багажом и личным опытом. We are not training blank pieces of nothing.
Это не просто приходят белые листки, на которых ничего не написано. Dr. Fritz talked a bit about models of education. Доктор Фриц говорил немного о моделях образования. And there was a day when teachers looked at students in this way. И были дни, когда преподаватели смотрели на студентов. I know everything. С таким отношением. Я знаю все. I'm the teacher. Я преподаватель. You are students. Вы студенты. Do not forget this. Не забывайте это. You are nothing and you know nothing. Вы никто и вы ничего не знаете. Please do not embarrass yourselves. Пожалуйста, не ставьте себя в неловкое положение. By raising your hand to ask a stupid question. Пожалуйста, не поднимайте руки, не задавайте тупых вопросов. Because do not forget you are nothing. Помните, вы ничто. And you know nothing. И вы знаете, ничего не знаете. It's not true. Но это неправда. Our students come with a background. Наши люди приходят со своим опытом. They have already been called by God into the kingdom. Их уже Бог призвал в царство. They have been gifted by God. Они были одарены Богом. God has placed His Spirit in each one of our students. Бог свой дух поместил в каждого студента, на каждого студента. They have had experiences before they come. У них был какой-то опыт, прежде чем они пришли в семинар. Maybe they don't understand all these experiences. Может, они не все понимают из этого опыта. But they come to us with a background. Но они приходят с каким-то опытом, с багажом. With some sense of passion and calling to ministry. Они как-то понимают страсть, призвание к служению. So, we have this in common with secular education. Вот к нам приходил человек с мирским образованием. As we teach people. Вот когда мы учим людей, we need to know who these students are. Нам нужно понимать, кто эти люди, кого мы учим. What interests them? Что их интересует? How they learn? А как они обучаются? We need to know something of their background. Нам нужно что-то знать из их прошлого. We need to know something of what they see their future to be. Нужно что-то думать о их будущем, о их мечтах каких-то. And we will teach better as we know our students better. Мы будем лучше преподавать, как только лучше будем знать учащихся. We'll design curriculum better as we know our students better. И учебные программы мы составим лучше, если будем знать лучше наших студентов. Most of the schools in this part of the world are relatively new. Многие школы в этой части мира, где мы находимся, you don't have hundreds of years of history. Богословские, они относительно новые. У вас нет 100 лет истории. But a program that was perfect 10 years ago. Но программа, которая была идеальна 10 лет назад, to effectively equip the students of 10 years ago, которая идеально готовила эффективно всех студентов, to the ministries that existed 10 years ago, на все служения, которые существовали 10 лет назад, is out of date today. Сегодня устарела. And if we're only trying to perfect our program, и если мы просто хотим исполнить формально программу, to find better ways to do what we've always done, сделать лучше то, что мы всегда делали, we're actually going to lose our way in this curricular task. Мы просто потеряемся в исполнении наших всех задач. Because good curriculum focuses on people. Потому что хороший учебный план фокусируется на, прежде всего, людях. We've been given a mandate from God. Бог вот нам делегировал возможность. This is the Ephesians 4 statement. Ефесянам 4 говорит нам: we who are teachers, мы учителя, are a gift from God to the church. Мы дар Божий церкви. And the reason we have been given to the church, и причина, почему мы должны были даны церкви, is to equip a very specific group of people, чтобы приготавливать определенную группу людей, to be able to walk in obedience, чтобы люди шли в послушание, чтобы развивали дары в себе, and to be led towards maturity. И чтобы их вели к зрелости. And those are educational tasks for which we need to have curriculum. И это все образовательные цели, которым идет наш учебный план. A school is not responsible for everything that happens in the life of a student. Школа не несет ответственности за все, что происходит в жизни студента. Dr. Fritz talked about this. Доктор Фриц говорил об этом. We have students that are not well equipped. У нас есть студенты, которые не очень хорошо оснащены. Because they have come from churches that don't know how to equip their people. Потому что они пришли из церквей, которые не знают, как обучать. And so we have students who don't have good foundations. И у этих людей будет плохой фундамент. Who have never learned to do ministry. Они никогда не вели служение, не знали, как это делается. And don't have much maturity.
у них нет достаточного уровня духовной зрелости. And we cannot be responsible for everything that someone else should have done. И мы не можем быть ответственны за все те вещи, которые люди должны были бы сделать в своей жизни, но не делали. And yet there's a very important part that's ours. Но есть важная часть, которая все-таки наша. And what we do needs to fit into what I call God's curriculum. Вот что мы делаем, должно вписаться в то, что есть Божий учебный план. Does this make sense? Это понятно? These are not new ideas. Это совершенно не новые идеи, которые я говорю. But it seems to me they're foundational for putting down good curriculum. Но они фундаментальны для того, чтобы образовать хороший учебный план. Good curriculum has two basic parts. У хорошего учебного плана есть две основные части. Something needs to be learned. То, чему следует научиться. And someone needs to be taught. И тот, кого следует обучить или подготовить. At its most simple level, this is how we understand education. Это и есть образование на самом базовом уровне. There's something we need to teach. Есть то, чему нужно научить. And someone who needs to learn it. И тот, кому следует обучиться этому. Theological education needs to focus on the second. И богословское образование должно сфокусироваться на втором. I'm not running away from very important things that student needs to learn. Я не хочу убежать от тех важных вещей, которым должен научиться студент. But most theological schools in too many places focus on content, not on people. Но слишком много богословских школ, семинарий фокусируется на содержании, there are а не very на людях. Many important things over centuries that people have learned. Так много важных людей, которые люди знают и накопили знания за столетия. We've only got 4 years. А у нас есть 4 года. Let's work as fast as we can. Давайте писать как можно to больше. See if we can cover all of this. Давайте как можно быстрее пройдем все это. And then, as Dr. Fritz says, и как доктор Фриц сегодня говорит, comes in with a new idea. Кто-то приходит с новой идеей. And someone else has a new idea. И у кого-то еще есть новая идея. And we don't change the curriculum. Но мы не меняем учебный план. We just add more content. Мы добавляем больше содержания в учебный план. И мы говорим быстрее. And students write more. И студенты больше пишут. And we somehow have the idea that by all of this information, и у кого-то есть эта идея, что с помощью всей этой информации students are going to be transformed. Кто-то думает, что вся эта обилие информации поменяет сердца людей. And if this is the way we think, но если так мы думаем, we live in a dream world. То мы тогда живем в выдуманном мире, вымышленном. You've all been students. Вы все были студентами. You've all taken exams. Вы все сдавали экзамены. And we know what exams look like. Мы знаем, как выглядит экзамен. You stay up all night. Ты всю ночь сидишь. You come into the exam. Ты приходишь на экзамен. Don't talk to me. Не говорите со мной. We take our pen. Берем ручку. And they give us our exam paper. Дают нам бумажку. And we write as fast as we possibly can. И пишем как можно быстрее. Before everything goes poof. Пока все не исчезает. Because we have this idea. Потому что у нас есть идея. That once we've communicated content. Когда мы изложили на бумаге наше содержание. Our students have learned. Значит, люди запомнили. We haven't been equipping people. Но так мы не готовили людей. We've just been throwing things at people. Мы их просто закидывали вещами. And our curriculum needs to be designed in ways that students actually learn. И наши учебные планы должны быть заполнены вещами, которые возможно обучить. Dr. Kevin's going to walk us through a very important session these days. Скоро доктор Кевин научит нас кое-чему важному. How can we assess that our students are actually learning? Как мы можем увидеть, что наши студенты действительно чему-то учатся? Most teachers can't even tell you what courses they took in graduate school. Большая часть людей даже не вспомнит преподавателей. They can't remember the names of these courses. Названия предметов, которые они изучали. Much less all the content that theoretically was in them. Не говоря о названиях, не говоря просто о содержании, даже не вспомнит. And I'm not saying we haven't learned. Я не говорю, что мы ничему не обучались. But I am saying we can design better the learning process. Я хочу сказать, что мы можем улучшить наш процесс обучения. So that we can actually help our students to be equipped to walk in obedience and to mature. Чтобы мы просто могли помочь нашему студенту становиться более зрелым, более послушным Богу. This is my definition. Вот это мое определение. What is curriculum?
Что такое учебный план? Это процесс снаряжения особых людей с их уникальными дарами, опытом, знанием, характером, способностями, увлеченностью и призванием для особых служений. And if you were my master's level students, если бы вы студентами были, с которыми я работал, we would memorize this. Мы с вами запомнили это. We would exegete this. Мы бы изучали, разобрали по полочкам. We would practice saying this in your sleep. Мы бы учились, чтобы вы во сне проговаривали. So чтобы вы больше никогда это не забывали. This is my summary. Вот это то, как я запоминаю. This is the summary of this man, Leroy Ford. Leroy Ford утверждает. And according to Leroy Ford, curriculum involves somebody. Он говорит, что учебный план включает кто-то, learner. Учащийся. Learning something. Изучает нечто. Which is the content or the material we want to teach. Материал. In some way, which talks about methodology. Определенным образом методология, and methodology within some sort of an educational structure. В определенном месте, в институте. Learning in some place, even if it's by extension. То есть это так вот, в определенном месте. In order to achieve a particular purpose, which are educational objectives. Для достижения определенной цели. Образовательные задачи. And this is his definition of curriculum. И это его понимание, определение учебного плана. We haven't started putting our curriculum together yet. И все еще мы не дали полного определения учебного плана вместе. But I think these things are foundational. Но мне кажется, то, что мы говорим, это фундаментально важно. And I would summarize it as a challenge in this way. И как вызов я сформирую это следующим образом. These are things that I think students need to learn or learn how to do. Это три вещи, которые студенты должны научиться и научиться как это делать. We need to help our students to reflect on their own experience and backgrounds. Посредством размышления над опытом помочь студентам понять. Experience is not necessarily the best teacher. Опыт — это не обязательно лучший преподаватель. If you don't think about what you've experienced, если ты не думаешь над тем, какой у тебя был опыт, you may not have learned anything. Ты, может, даже ничему не научился. And when we've come out of a background, и когда мы приходим из какого-то окружения, прошлого, what was God teaching you? Чему Бог учил вас? What lessons have you learned about yourself? Какими уроками ты научился? What do you know about your own spiritual gifting? Что ты узнал о своих духовных дарах? What did you learn about your family or your home church? Что ты понял о своей церкви или о своей семье? And we will help our students if they can come to better understand their own background. И если мы будем задавать такие вопросы, мы поможем им лучше понять окружение. To see the hand of God in their own lives. Чтобы они увидели перст Божий в их жизни. That's helping them to look backwards. Это поможет им посмотреть назад. But it's an exercise that will serve them all of life. Но это упражнение поможет им всю их жизнь. When they're with us. Когда они с нами. There's not a whole lot I can do in 4 years. За 4 года не так уж много чего можно сделать. But there's something I want to do in 4 years. Но кое-что я хочу сделать за 4 года. I want to make sure they have foundations. Я хочу быть уверен, что у них будет фундамент. There's certain things they need to know. Есть определенные вещи, которые они должны знать. There are some things that need to be memorized. Есть вещи, которые они должны запомнить. My students in Africa. Мои студенты в Африке. They knew the book of Revelation. Они знали книгу Откровения. Ezekiel. Иезекииля. And parts of Daniel. И фрагменты из Даниила. Даниила. This isn't enough. Но это недостаточно. This is an interesting piece of eschatology. Это хорошие фрагменты эсхатологии. But it's really not a balanced understanding of the gospel. Но это не сбалансированное понимание всего Евангелия. Oh, they've only read a little bit of the New Testament. Ну, небольшие кусочки Нового Завета. What do you know of the story of the Bible? А что ты знаешь о истории Библии? If I gave my students 10 minutes, если бы я дал 10 минут студентам, could they tell me the story of the Old Testament? Могли бы они пересказать историю Ветхого Завета? If I gave them 10 minutes, could they tell me about the life and teachings of Jesus? За 10 минут они могли бы подготовить краткий рассказ об истории Иисуса? If I gave them 5 minutes, could they summarize Romans? За 5 минут они смогли бы подготовить рассказ Библии? There's some stuff they gotta know.
Есть какие-то вещи, которые они должны знать. I don't want to graduate these students if they don't know some things. Я не хочу выпускать студентов, которые не знают базовых вещей. If they're going to work in a particular denomination, если они будут работать в какой-то определенной деноминации, they need to memorize the statement of faith of that denomination. Они должны выучить наизусть символ веры этой деноминации. And not just memorize it. Не просто выучить наизусть, but to show its biblical basis. Но показать также и библейскую базу. And to know how to explain it to people. Не просто показать, но объяснить людям фундамент, на чем он сформировался. I mean, there's some general study areas they just need to know. Какие-то сферы образования, обучения, которые они должны сделать. Because in a curriculum there is content. Потому что в учебном плане есть содержание. And as we think through this package of content. И когда мы видим весь всю эту базу. We want to give them a solid base. Мы хотим дать им, чтобы был солидный фундамент. My students are not going to know the entire Bible. Мои студенты не смогут выучить всю Библию. But they ought to know the basic message of the Bible. Но основное послание библейское они знать должны. And then I want to give them tools. Также я хочу дать им инструменты. So they can continue learning all of their life. Чтобы они продолжали. Изучать всю свою жизнь. When my students graduate, they are not great preachers. Когда мои студенты выпускаются, к сожалению, они не самые лучшие проповедники. They're beginning preachers. Они начинающие проповедники. They hopefully don't make too much of a mess of the sermon. Я надеюсь, что они делают не совершенно такие странные проповеди. But I want them to understand what a good sermon is. Я хочу, чтобы они начали понимать, что же такое хорошая проповедь. And to give them tools so in their lifetime they can learn to be Я хочу дать им инструменты, чтобы они за всю свою жизнь научились стать хорошими проповедниками. Я приготовлю их к будущему. Help them to evaluate their own past. Помогу им переосмыслить их прошлое. Сформирую важный хороший фундамент. И дам какие-то базовые инструменты, которые помогут им в течение всей жизни. I want to organize a program that lets me achieve this. Я хочу организовать программу, которая позволит мне достичь этого. But to do this well, но чтобы сделать это хорошо, I'm finally ready to move to step two. Я наконец готов двинуться к шагу второму. Step one is to be really clear in your own mind what a curriculum is. Помните, шаг первый – это понять наконец-таки для себя, что такое учебный план. And is not. И чем он не является. Step two is to know your students. Второй шаг. Узнайте своих студентов and и их окружение. Of your их окружение. Now, Dr. Kevin's going to talk about this too. Доктор Кевин тоже про это будет говорить. How do we do needs assessment? How can we discern these things? Как мы можем определить эти вещи? But any curricular plan needs to bear these things in mind. Но каждый хороший учебный план должен держать это в голове. Who the student is? Кто студент? Where they come from? Откуда он приходит? And where they're going? Куда он идет? Направляется. Because your pathway. Потому что его дорога. This road we have. Эта дорога, которая у нас есть. Is going to get these very specific people. Которые и будет иметь этих специфических людей. With their unique backgrounds. С их уникальным окружением. Prepared for a very unique ministry to which God has called them. Эта дорога готовит их к уникальному служению, которым Бог призвал их. I can't put that curriculum together. Я не могу собрать воедино все описание, если я не понимаю студента and where they're going. И куда он направляется. So we're going to begin to develop some profiles. Так что мы будем формировать какие-то профайлы. From their own experience and backgrounds, what do they know? Вот, рисуя портрет студента, мы задаем вопрос. Because we что они делают? Что they don't want to teach them things they already know. Зачем обучать их вещам, которые они уже знают? But neither do we want to teach them things they cannot know because they don't have enough background. Мы не хотим также обучать их вещам, которые они не могут знать. So what do they know? Не имеют окружения хорошего. What do they know how to do? Что они знают, что они умеют делать? What kind of people are they? Что они за люди вообще? Because the environment of learning. Потому что окружение их, учение, контекст, то, что мы называем учебным планом, будет служить этой специфической группе людей, студентов. И вот я хочу вот что сказать. We have some control over who studies in our schools.
У нас є некоторий контроль над тим, хто учиться в нашій школі. Or at least we ought to. Или, по крайней мере, ми должны обладати цим контролем. I worked for 6 years in Mozambique. В Мозамбике я работал, в Мозамбике 6 лет. My first group of 6 seminary students. Моя первая группа это 6 студентов-семинаристов. Was selected for me by the church. Была избрана для меня церковью. What an strange group of 6 they were. Они были странная шестерка. And I almost despaired. How can you train these people? Я даже был в отчаянии, как их можно вообще чему-то научить. Two of them had never been baptized. Двое из них вообще не были крещены. And they really didn't know what that meant. Они даже не понимали, зачем это, что это значит. You train these to be pastors and leaders? И меня попросили из них сделать пастором. If we had a training course for car mechanics. Если вы хотели обучить человека, чтобы он разбирался в машинах, чем? And what we really want when they finish the course. И чтобы сказать автомеханикам, что ты хочешь? Is that these people know how to fix a car? Когда заканчивают, эти люди должны знать, как починить машину. One of our entry level requirements. Одна из как это то, чего мы требовали при поступлении. Is that they have some mechanical ability. Чтобы у них были просто какие-то склонности и способности заниматься механикой. Which I don't. Которых у меня нет. And I would hope that these are people who like to work with vehicles. Я хочу, чтобы будущие механики любили работать с машинами. But some of the students who come to Bible schools. Но некоторые студенты, которые поступают в библейские школы, are only there because their father or mother sent them or grandfather sent them. Они там, потому что их папа или дедушка или мама послали. And they couldn't get into university. Они не смогли поступить в университет. They have nothing else to do. Нечем больше заняться. So they get sent to a Bible school. И поэтому их отправили в библейский колледж. And they have no interest in the Word of God. Им не интересно слово Бога. And they will be terrible pastors. Они будут ужасными пасторами. We should never admit them. Нужно никогда нельзя принимать их. Because these kinds of students will cannot learn. И такие студенты необучаемы. We need people who are called to ministry. Мы хотим призванных к служению. Who have some sense of gifting for ministry. У которых есть дар служения. And who really want to study the things of God. И которые хотят обучаться делу Божьему. So when we begin to look at who our students are. Когда мы начинаем смотреть, кто наши студенты. Before you rewrite your curriculum. До того, как вы начинаете переписывать ваш curriculum. You may need to rethink your student body. Вы должны изучить студента. Because if our purpose is something different than what our students really want. Потому что если наши цели отличаются от того, какие цели ставит студент, program cannot work. Программа не будет работать. I know a program in a country I will not name. You're not here. Я хочу сказать, что есть в одной стране программа, нет этой страны здесь сейчас. As time has developed. Времена прошли. There are not so many people who want to be trained for ministry. У них уже не так много студентов, которые хотят обучаться служению. But the school has teachers. Но в школе есть преподаватели. School has space. Есть пространство, классы. And so they began admitting anybody. И они начали принимать всех подряд. And most of their student body today are not believers. И большая часть их студентов неверующие. But they still teach Bible. Но они все равно преподают Библию. И проповедовать, counseling, и консультировать, things that these students really are not interested in. И все те вещи, в которых эти студенты вообще не заинтересованы. The curriculum is not well designed. Этот учебный план плохо сформирован. Because even though it is faithful to the school's purpose, конечно, он соответствует целям школы, fit the school's students. Он не подходит студентам, которые учатся. So that when we begin to prepare for curriculum, то есть когда мы начинаем готовить учебный план, we need to look carefully at our students. Нам нужно внимательно смотреть на студентов. And our purpose. И наши цели. And ask, are these the right students for this program? И думать, эти студенты подходят ли для нашей программы? Because it cannot work if you have a wonderful pastoral training program. Потому что не будет работать, даже если у вас есть очень хорошая программа. Пасторская программа для студентов, которые не призваны для этого служения. Does this make sense? Yeah, of course. Okay, we also have to develop a profile of what will be true when they finish. Мы также должны создать
портрет, вот, о котором говорилось, каким они когда закончатся. Закончится обучение. What they need to know how to do. Чему они должны быть научены, что они делать, какими людьми должны стать. And your curriculum is getting them from here to here. И учебный план приведет их с точки А в точку Б. Они знают вот столько, а должны знать вот столько. So you develop a curriculum that lets them learn these things. И вы составляете учебный план, they know how to do these things. Они знают, что умеют что-то делать. They need to know how to do these things. А другие навыки должны быть. And so you develop a program that gets them there. И ваша программа приведет их к этому. This is what's true of them in maturity and character. Вот такие они сейчас. And this is what we long to be true when they graduate. И вот какими они станут зрелыми. So develop a program that encourages spiritual transformation. Наша программа, которая будет вдохновлять их духовное преображение, трансформацию. Your curriculum is a process. Ваш учебный план — это процесс. That responds very specifically to people going to specific ministries. Который отвечает конкретным людям для конкретных служений в будущем. Make sense? Понятно? I'm going to go to step three. Step three. Don't start from zero. Шаг step третий. Не начинайте с нуля. The way to do curriculum development. То, как мы делаем, составляем учебные планы, is not to throw out the curriculum you have. Это не значит выкинуть старый учебный план. No curriculum is perfect. Нет ни одного идеального учебного плана. And every curriculum needs revision. И каждый учебный план стоит пересматривать. So you start by evaluating what you have. То есть вам нужно переоценивать то, что у вас уже есть. And what we have is actually structured by things other than the Bible. И то, что у нас есть, сформировано разными вещами, не только библейскими. Most of our educational structures come from a secular society. Много наших вот образовательных структур приходит из мира. How long the class meets? Сколько времени на класс длится? How long the program lasts? Сколько длится сам программа какая-то. There's really nothing in the Bible that talks about credit hours. Многие об учебных часах в Библии не говорит. It's just the way we play the educational game. Это то, как мы играем игру в образовании. So the language we use on our diplomas. То есть язык, которым пользуемся в наших дипломах. We don't invent new programs. Мы же не изобретаем новые программы. We live within what has been used by others. Мы используем то, что было уже придумано до нас. Which defines how long a program is. Что определяет, какими должны быть программы. It defines qualifications. Это определяет квалификацию. I'm not rebellious against these things. Я не хочу сейчас бунтовать против старых вещей каких-то. Mostly because I believe in God's curriculum. Я верю в Божий учебный план. And so we are making a contribution to what the student is learning in life. И мы просто делаем вклад в то, чему студент учится всю жизнь. We need to use the time we have with wisdom. И мы должны с мудростью использовать время студента. But I'm not advocating we throw our programs away. Но также не выкидывать старые программы. We have 4 years. У нас есть 4 года. We have so many classes that we can do in 4 years. За 4 года есть очень много занятий, которые можно провести. And we try to come up with some balance in these areas. И мы хотим произвести какой-то баланс в этих сферах. And these are the classical areas of study for theological education. И вот в богословском образовании есть 5 базовых сфер. So we have so many spaces to work with. Есть много разных вещей, которые можно. We try to come up with some sort of a balance. В этих всех сферах мы хотим выстроить баланс. That lets us train our students. Чтобы подготовить студентов. The problem is this. Проблема следующая. Is that everyone teaches the way they were taught. Проблема в том, что мы все преподаем так, как нас учили. Very few educators have been trained in education. Очень мало учителей, которых учили конкретно как учить. Very few educators have been trained in administration. Очень мало людей, которые преподают, учили как быть администратором. We have no idea how to put a curriculum together. Нас никто никогда не учил, как составлять учебный план. And the founders of our school had no idea how to put a curriculum together. И основатели наших школ, наших семинарий, тоже не знали, как это делается. So we use what we know. То есть мы используем то, что мы знаем. I used to travel a lot in Africa.
Я очень много путешествовал в Африке. And when I would go to school for the first time, когда первый раз зашел в школу, and I would look at their program, я посмотрел на их программу, I would try to guess at what school their founder studied. Мне интересно было, в какой именно богословской школе основатель этой школы семинарии учился. They didn't know how to write curriculum. Они же не знали в Африке, как писать учебный план. So they used the only curriculum they knew. То есть они использовали чей-то, то, что знали. Now, that in itself is not bad. Это не так плохо, как кажется. It's only bad if we never evaluate. Плохо, если мы никогда не переоцениваем этот учебный план. Because some of what we've inherited is really good. Что-то, что мы унаследовали, очень хорошо. And some of what we've inherited is an absolute waste of time. А что-то, что мы унаследовали, это полная потеря времени. But we don't change it because in our minds it's sacred. Но мы не меняем, потому что в наших сознаниях, наше сознание это свято. We've always done it this way. Мы всегда так делали. And if we change it, we're going to offend the founder. И если мы это поменяем, то мы обидим отца-основателя. We're going to lose our funding. И потеряем средства. And so we just keep this sacred thing. То есть мы сторожим эти святые вещи. And if you were to do a secret evaluation. Если вы хотите вот переосмыслить это. Ask your graduates 5 years after they have left you. Найдите выпускников, которые выпустились 5 лет назад. Of all the classes you took. И спросите о всех предметах, которые они проходили. For you, which two were an absolute waste of time? Какие два были полной потерей времени? And your students will tell you. И вам студенты скажут. You know that of your own school. Вы знаете это про ваши свои. That we have taken classes that somebody thought was wonderful. Вы проходили какие-то предметы, которые кто-то думали, они необходимы. But they didn't help at all. Но они вообще не помогали. Now it may be that in our research. Может быть, вот в нашем исследовании. We discover maybe it didn't help me. Может мы скажем, ну мне не помогло. But it was very important to most of the students. Но может кому-то другому помогло. And so we don't just do research of one student. То есть мы не спросим одного студента. We need to listen to the feedback of our graduates. Мы должны проанализировать, послушать несколько. To reflect very carefully. Чтобы очень внимательно переосмыслить. As to what we are offering our students. То, что мы предлагаем студентам. Is the best package for these. Лучше ли это, что мы можем дать конкретно этим студентам? What was perfect 10 years ago? Что было идеально 10 лет назад? Probably is no longer adequate for the students you have today. Наверное, сегодня уже не настолько хорошо. Don't throw it all out. Не выкидывайте это все. Evaluate. Переосмысливайте, переоценивайте. We need to respond to the needs of students. Мы должны отвечать на нужды студентов. So these are the questions we need to ask. Мы должны задать следующий вопрос. And these are not complicated questions. И это не сложные вопросы. And you start with this. What are we doing well? И вы спрашиваете первое, что у вас получается делать хорошо? When I have visited schools and I say to the director, tell me about your curriculum. Я посещаю школы, спрашивал директора, скажите о вашей вот. I will see this long, sad face. Я видел большое грустное лицо. And they will open a drawer. Они открывали там. And they will pull out pages. Доставали тонны страниц. All the things that need to be fixed. Это комментарии, что нужно поменять и улучшить в школе. Don't start with this. Не начинайте с этого. If we only start with things that need to be fixed. Если вы начнете с вещей, которые нужно исправить. We're actually going to miss the bigger picture. То вы потеряете большую картину. Because we don't want to just fix things. Мы не хотим исправлять мелкие вещи. We want a package that responds to these students and their needs. Мы хотим сформировать то, что будет актуально для этих студентов. So what are we doing well? Так что же мы делаем хорошо? And we need to celebrate that. Мы должны отпраздновать это. In the book I put together, I say it this way: a good evaluation starts with a party. То есть хорошая переоценка начинается с вечеринки, с праздника. To say it differently, is God at work in your school? Бог работает в вашей школе. Is he using any of your classes? Он использует ли какие-то вот занятия? Is he changing the lives of your students? Меняет ли Бог жизни студентов, которые у вас учатся? God is at work. Потому что если Бог что-то делает в вашей школе, let us celebrate God in our midst. Давайте будем праздновать присутствие Бога в вашей школе. And we cannot allow ourselves to simply be crushed by the problems.
Давайте не будем просто раздавленными проблемами. Because if God is not at work in your program, потому что если в вашей программе Бог не работает, it is better to close the program than fix it. То лучше вообще закрыть программу, чем начинать ее как-то It's not worth fixing. Не стоит исправлять программу, в которой Бог не работает. But I don't really believe that. Но я не верю в это. Because I believe God is at work. Потому что я верю, что Бог работает. May He give us the eyes to see what we're doing well. Пусть даст Он нам глаза, чтобы увидеть, In what ways are we actually helping our students to be equipped for ministry? Где мы действительно служим нашим студентам и даем им нужные инструменты? Are we helping them to walk in obedience? Помогаем ли им становиться послушными? Are we helping them in their own spiritual maturity? Помогаем ли им формироваться в духовной зрелости? We'll listen to our graduates. Мы будем слушать наших выпускников. Who can help us to focus on very specific things that we are doing? Они помогают нам сфокусироваться на тех вещах, которые мы делаем хорошо. And what we are doing is part of our curriculum. А ведь то, что мы делаем, это часть нашего учебного плана. So, your evaluation needs to begin by identifying those areas that are going well. То есть ваша переоценка начинается с тех сфер, которые делаются хорошо. And then the plan will find a way to make that even better, to strengthen. Но план усилить их, сделать их еще лучше. If you have good teachers, если у вас есть хорошие преподаватели, and two or three teachers that are bad teachers, и два-три плохие. You don't spend all of your energy helping the bad teachers to teach better. Вам не нужно все время тратить на то, чтобы плохие стали чуть-чуть лучше. Put some of your energy into helping your good teachers stay strong. Помогите, потратьте вашу энергию, чтобы ваши лучшие преподаватели продолжали быть лучшими.